А еще одна еще одна Уже стало хорошей традицией на этой неделе и в предшествующие дни открывать вернисажи, так или иначе связанные с современным искусством. На Гоголя 2 открылся очередной этап проекта Аквавита и Пасухи Кузьмин, наш немецкий друг. Ну что, мы все еще продолжаем что-то выставлять. Мы стараемся выдерживать все, что мы обещали, такое мы э, постараемся поддерживать какой-то тонус художественной жизни э, в городе Одессе в том направлении, в тех аспектах, которые нам искренне кажутся актуальными. Мы постараемся не отказываться от этого. Э, я только еще раз могу сказать, что вот тут представители и города, и области, нам нужен свой дом. Нам нужна своя инфраструктура. Вы видите, это современное искусство, оно отличается от традиционного искусства, так же, как театр и кино, например. Но наличие театров не снимает, допустим, проблемы существования кинотеатра или киноклубов, или видеоклубов. Это другой жанр, это новое искусство, новый вид искусства, который должен обрести свой дом легальный статус, потому что, к сожалению, мы все еще на полулегальном положении, и мы надеемся, что положение исправится. Это первое. А второе, я хочу сказать, что все, кто заинтересован после открытия, составить нам компанию и, и посетить нашу партию открытой версии. В ресторане Ирея и бульвар, бывшая Бригантина, мексиканский ресторан, а, правда, там а, частично оплачено.